Друзья, всем привет! С вами Владимир, компания Банная Лавка. Сегодня приехал на дачу, не на свою дачу, к заказчику, установить чугунную печь Бахта воронежского производства. Ну, почему сейчас установить? Обычно такой сезон печей, он ближе осень, зима. Вот. Но видим, какая весна. Ветра у нас гуляют, как в пустыне Сахара, только холодные. Вот. И люди хотят приезжать на дачу, подтапливать дачный домик, чтобы не было сырости, было комфортно на выходных заночевать. Вот. Ну, ближе к делу, значит, что мы видим с вами? Сзади меня это вот сам домик. Вот. Печь, точнее дымоход у этой печи мы выведем через стену и поведем вертикально вверх. В данном случае строение у нас из шпал, на чем лежат рельсы для поездов, а снаружи облицован кирпич силикатный на ребро. Друзья, ну давайте я вам расскажу, что я сделал на данном этапе. Я убрал листы ДВП. Видим перед нами шпалы, про которые я вам рассказывал. Вот мы их будем защищать от нашей сэндвич-трубы. Снизу выложил подиум. Сначала прикрутил листы, несколько слоев листов минерита. И по уровню выложил керамогранит. Это будет наш подиум. Друзья, ну давайте посмотрим, что сделано. Выложен подиум, как я вам говорил. Вот создаем пожаробезопасный каркас за печкой. Соответственно, вот здесь мы подготовили, вырезали шпалы. Здесь будем делать короб из кальцита. Подготовили отверстие под дымоход. Сейчас занимаемся тем, что делаем каркас, куда будем крепить наш пожаробезопасный короб. Ну, вот так это все выглядит в разрезе. Ну вот, подготовили проход через стену пожаробезопасный из силиката кальция. Сделали коробушку. Вот. Сейчас в местах стыка с кирпичом уплотним базальтовым картоном, чтобы не было щелей. Здесь уже шпалы, не бревно, а шпалы, тоже базальтовым картоном защитили. Вот. И когда смонтируем сюда лист минерита, вот эти части мы промажем мастикой, жаростойкой керакот, чтобы прилегание было тоже плотным. Друзья, ну вот завершаем монтаж печи и дымохода, печи Бахта и дымохода Феррум. Сейчас работаем на улице. Установили опорную площадку на консоль производства Феррум. Далее под свесом кровли установили стеновой хомут со штангами. И сейчас занимаемся тем, что устанавливаем хомут под растяжку под свесом мансарды. Если внимание обратите, во всех наших видео, когда мы рассказываем про монтаж дымохода, дымоход наш завершается вот таким вот зонтиком. Зонт мы это очень полюбили. Называется зонт ветрозащитный. Он, во-первых, предотвращает от порывов ветра, нормализует тягу в дымоходе и является еще неким искрогасителем. Это проверено, даже если там сетки нету, то есть искра там вылетает очень слабо. Завершили монтаж печи Бахта воронежского производства. Смонтировали дымоход. Ну, давайте скажу вам основополагающие моменты при монтаже любой отопительной печи, банной печи. Первое. Должна быть пожаробезопасная площадка
на что устанавливается печь. Плюс эта площадка должна быть не только огнеупорной, но должна выдерживать нагрузку данной печи. Следующий момент. Проход через стену, либо проход через потолок. Но в данном случае через стену. Он должен выполнен из пожаробезопасных материалов и согласно пожаробезопасных расстояний, которые рекомендует завод-изготовитель. Стена, где располагается печь, то же самое, должна быть выполнена из огнеупорных материалов. И поскольку все тепло поднимается кверху, хотя многие производители печей указывают 1,5 метра, если до потолка допускается не защищать, но лучше перестраховаться и на верхнюю часть закрепить тоже защитный экран, который будет отражать тепло от печи. Ну и непосредственно по печи, значит, печь имеет два выхода дымохода. Либо сверху печи, либо задней стенки. Соответственно, если используем верх, то здесь ставится заглушка. Если используем заднюю стенку, то заглушка ставится сверху. Здесь решение было такое. То есть, почему я сделал именно так? Ну, первое. То есть, здесь двухэтажный дом. Печь я в работе не видел, читал. Ну, всегда доверяю как бы своему опыту. Поэтому от трубы, как я считаю, тоже будет дополнительная теплоотдача. Плюс труба заберет какую-то энергию, и на выходе проход через стену, температура в сэндвиче уже будет не такая высокая, как если бы она была сразу в стену. Если сразу ставить трубу непосредственно от печи на выходе, то сэндвич-труба будет в этом месте перегреваться. Хотя печка сделана таким образом, что здесь присутствует верхний дождь. То есть, по сути дела, как бы в трубе температура топочных газов должна быть уже минимальная. Ну, давайте попробуем печку растопить и посмотрим, как она работает. Друзья, растопили печку. Активное горение наблюдается. Ну, тут даже у нас получается раз поворот, и на улице стоит еще сэндвич-тройник. Но дымоход у нас получился в общей сложности порядка, наверное, 4,5 метров. То есть от среза печи. То есть сейчас у нас открыт шибер на полную на дымоходе. Верхняя подача воздуха и нижняя тоже открыты полностью. Ну, смотрится, конечно, достойно. Горение довольно интересно, уютненько. Печка чугунная, я не говорил. То есть, по сути дела, когда она нагреется, будет как старый добрый радиатор отопления, который все видели в квартирах, пока не появились биметаллические радиаторы. Да, и дымоходы здесь от печи, то есть тоже приятно удивили. Первый раз такие монтируем дымоходы. Подсказали нам в магазине. Дымоходы производства КПД. Очень понравилось соединение дымоходов, достойное. Плюс вот такой декоративный стакан, который позволяет полностью подчеркнуть оттенок печи от ножек до выхода в стену, ну, скажем так, придерживаясь одного дизайна, то есть серый стиль. То есть это стакан, а в него уже вставляется, получается, вот в этом месте сэндвич-труба. Довольно-таки плотно, ну, достойное соединение. Друзья, печка поработала минут 15, то есть видим небольшой кумарчик здесь, краска обгорает, ну, я думаю, это будет недолго. Возле печи уже, вот, даже вот в таком состоянии, чувствуется тепло, как отдается, то есть даже там буквально охапку дров кинул, прогревается. То есть дачный домик прогрет 100%, но жарче всего, мне кажется, будет вот наверху,
там второй этаж, потому что тепло кверху поднимается. То есть протоп 100%. Вот. По экономичности, думаю, что она будет экономичная печка. Судя по тому, сколько дров сгорело и какая дача тепла как бы уже есть. То есть 100%. По дизайну печка тоже из отопительных печей. Своих денег она стоит. И что удивило, литье чугуна. То есть чугун как бы здесь очень довольно хорошего качества. Не вижу вообще раковин практически, но достойно. То есть даже Европа отдыхает со своими там. Как бы конкурент, серьезный конкурент, даже как бы по ценам однозначно. Ну, мое мнение рекомендую. Кто хочет поставить в дачный домик, либо загородный дом, каминную печку, отопительную. То есть камин тоже, пусть стекло даже маленькое, но смотрится хорошо. То есть видео увидели. Рекомендую, задавайте вопросы. С вами был Владимир, компания Бадная Лавка. До новых встреч.